Короче, приехал домой, помыл мотоцикл. Смотрю, вентилятор, короче, медленно крутится. То медленно, то быстро. Думаю, что за фигня. Замыкаю напрямую провода, он маслает нормально. Пускаю через датчик. Короче, походу датчик что-то начал выделываться. Посмотрел по каталогу родной датчик. Что-то в районе 5000 и ждать его хрен знает сколько. Поехал в автомагазин у нас здесь в Бахчисарае и подобрали с BMW E30. Подходит, и также этот датчик еще ставится на Opel Omega. Номер FAF 36010.